Меня зовут Виктория, мне 16 лет, я из города черникова я бы хотела работать в сфере журналистики и собираюсь выступать на журналиста. Всем добрый день, меня зовут Алина Некрасова, мне 18 лет, учусь я на ресторатора, но всю жизнь занимаюсь творчеством и продолжаю заниматься творчеством, моделингом, участием в конкурсах. Меня зовут Атрощенко Вероника, мне 17 лет, я живу в городе Чернигове, в будущем я хотела бы связаться с музыкой, ну, в локальной сфере. Меня зовут Авсгерженко Диана, мне 18 лет, я из города Чернигова, и в будущем я хотела бы работать, наверное, в торговой сфере. Здравствуйте, меня зовут София Яковенко, я из города Чернигова, мне 16 лет. В свою будущую жизнь я хочу связать э, с дизайном, ну и, возможно, моделем. Здравствуйте, меня зовут Анастасия Ярышко, мне 19 лет, я из города Киева, и я уже работаю в деле радиожурналиста на телевидении. Меня зовут Марина Демицкая, я из города Киев, мне 21 по специальности менеджер ресторана гостиничного бизнеса. Как вы считаете, готовы ли наши гостиницы для приема туристов или что-то надо в них изменить? то я считаю, что гостиницы, конечно, не все готовы. Гостиницы будут набирать обороты, так как и привлечение туристов в город, потому что это одна из сфер наполнения бюджета, привлечения туристов. Конечно же, любая политическая сила, любой мэр будет работать в этом направлении. Строить какие-нибудь мероприятия, которые привлекали бы туристов не только с Украины, а и из других стран, фестивали различные всевозможные программы не только культурные, но и в сфере образования. Если глобально, то, конечно же, этим вопросом должен заниматься горсовет. Это люди, которые работают на благо нашего города. Они, у них есть рычаги влияния, у них есть админ ресурс для того, чтобы сделать город привлекательным для туристов. Эти... Ну, у нас ресурсов за пешеходный мостов более достаточно для проведения таких вот фестивалей. Если бы реально этим занимались, и молодежь наша, потому что да, я знаю, что организаторами выступали, ну, реально было Шенирова, миру с миру по нитке, вот так вот. Выступали все волонтеры, мы привлекали джаз-бенды, приезжали, приезжали очень известные коллективы. Тогда я помню, что к нам подходили и і говорили про те, що це наймасштабніше, що ж просто бачили у нас в Як на вашу думку, чи може в Чернігові, чи на всій Чернігівщині бути у нас так популярним екотуризм, а саме велотуризм? Насправді зараз сейчас... Управление туризма в Чернигове занимается очень плотно этим вопросом. И я тоже думаю, что скоро велодорожки у нас появятся. Вот сколько сейчас у нас в соцсетях есть фотографии там, из разных городов Европы, где на стоянке больше велосипедов, чем автомобилей. Это очень много где. Это, этого нету только у нас. Вот честно, только в Украине их нет. Наши реки очень загрязнены, особенно стрижень и десна наша. И как вы способствуете тому, чтобы расчистить А Нашу воду пьют Киев. значит, я думаю, что она не настолько уже плохая, да? И там и в грязных водах самы не живут, а там очень много самов точно так же, как и на Снове у нас тоже речка, там тоже живут самы. Вы все ходите на природу, и вот последние пасхальные праздники, я думаю, вы все наблюдали, какое количество людей пытается поехать на природу и что они после себя там тоже оставляют. И поэтому, естественно, для того, чтобы открывать такие парки, нужно сначала, чтобы вышли заинтересованные люди города. Сначала мы сделаем это своими партийными силами. Но на самом деле, когда люди приходят и делают что-то сами своими руками, ставят лавочку или расчищают деревья, то потом как-то рука не поднимается, это все сломать или не убрать за собой. Ну, то есть каждому человеку мы будем рады, поэтому если у вас будет желание, у нас на нашей страничке удара есть вся информация, и каждая пара рук нам будет Помощь. Поэтому приходите, а потом вы сможете приходить туда с друзьями, со своими родственниками или просто, когда у вас появятся дети со своими детьми.